На конкурс. Поліна Шестеро. Стихотворение называется «Осталось мало вас, мальчишек». Осталось мало вас, мальчишек, в руках же маших автомат. А смерть нещадно пишет, пишет, в скрижалях имена солдат. Но дети наши на асфальте рисуют мело во дворе и говорят, поют без фальши на нашем русском языке. И с Днем Победы поздравляя, за всех я солнце улыбнусь. Кто шел под шквал огня, вставая, и в ноги низко поклонюсь.